Всем привет, уважаемые подписчики! Сезон шашлыков уже в разгаре, поэтому хочу перенести свой очаг-мангал в другое место. Предыдущее место было не совсем удачное, поэтому переделываю его по-новому. И маленько вот основание изменил. В общем, подготовил почву, выровнял ее. Основание выкладываю из блоков стандартных размеров 600 на 200 на 300 миллиметров. Предварительно прошелся граблями, чтобы земля была маленько рыхлой и блоки более плотнее и ровнее укладывались. Ставим последний блок, последний раз притаптываем и проверяем уровнем. Получилось идеально ровно. Тут начал выкладывать уже сам очаг из обычного полнотелого красного кирпича. Вот эти вставки маленькие, это шамотный кирпич. В размеры я его выпилил болгаркой с алмазным кругом. Установил колосник, самый дешевый из магазина, и в роли поддувала поставил облицовочный пустотелый кирпич. Вот эти вот отверстия очень хорошо дают протоку воздуха для горения. Далее выкладываю дно у мангала. Вот тут выложил добавочный еще ряд кирпича, потому что по задумке должен быть только один кирпич на ребро, это 12,5 сантиметров. Как по мне, то показалось маленько недостаточно высоты. Мясо обгорало, что ли, на углях. Получилась общая высота стенок мангала 12,5 плюс 6 сантиметров, ну, сантиметров 18. Самое то, так и должно быть. Выкладываю все без раствора, на сухую. Эта мне идея понравилась, я ее тоже посмотрел в интернете. Понравилось тем, что это все можно сделать быстро, скоро, просто. И средств на основательное строение беседки с мангальным комплексом у меня просто нет пока. А тут практично и красиво. И все очень легко выкладывается. Геометрия кирпича и просто усложняла процесс, потому что они не идеально ровные и приходится их крутить, вертеть, искать устойчивое положение.
справа от костра начал выкладывать небольшой столик-подставку из этих же кирпичей. И вот тут вот у меня получилась ошибка в том, что надо было весь вот этот небольшой комплекс сдвинуть влево. Там как раз таки расстояние позволяло. И чтобы вот эти вот 3 стойки под эту подставку были на одинаковом расстоянии. А так вот эти вот 2 кирпича, которые сейчас я кладу, они лежат нормально, а следующие по пол кирпича будут свисать. Но вроде ничего, перевес идет как раз к середине столика, поэтому не стал ничего переделывать. Вот так выглядит этот комплекс уже в собранном состоянии. Тут будет мангал. Тут будем жечь костер. Это поддувало. И справа уже небольшой столик, подставка. А сейчас давайте разожгем уголь, костер. И посмотрим, как это уже будет именно этот комплекс в деле, в процессе горения костра. Желаю всем добра, внимания близких, домашнего уюта, ну и, конечно же, здоровья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, комментируйте. Всем пока!